делать не снятся, а Юлька ругается. Олег, где? Руслан! Всех покупаться. Тихо. Нет, я буду ехать. Иди вот тут перед папой, перед папой. Все уже готово. Иди еще купайся. Иди еще купайся. Иди в воду! Смотрите, сколько есть. Руслан, Дима, иди в воду! Давай на шею. Давай. Слава, иди сюда скорее. Иди сюда скорее. Иди, Санюк, иди сюда скорее, помаши папе ручкой. Папе ручкой помаши скорее, помаши папе ручкой. Вот папе ручкой помаши скорее. зови. Вот он и Смотри, по сравнению с нашим Иди сюда. Наташа, вон Наташа. Иди сюда. А откуда меня видно, Буль? Она сюда подойдет сейчас. Дочь, она сюда подойдет. Можно я у тебя засвечусь? Конечно. У тебя.
Осторожно, не упадет скоро. Сейчас вот неизвестно, Олесь. Я подъем, Мама, не дай бог упадет. Не Не кричи сюда. Не, мы близко не подходим, мы мимо папы пробежались. Все, отпускай. Здорово, друг, как дела? Нормально все, Руслан. Как дела? Отдыхаешь? Все хорошо, отдыхаю. Красавец. Запечатлел. Все, о, ой, блин, вот пошли салюты. Вот это вот самого как дела? Нормально? Нет, блин, дай мне в этом мне вообще не холодно. Да! Кто, пусть не видно, что ли? А, идем посмотрим, как вы там Лица не будет.